Сегодня у нас такой благословенный человек, он первый раз, но вообще я его давно знаю, но первый раз он здесь. Он на, когда мы вместе были на площади, я не помню, это было в этом году или в каком уже, я не помню. Когда мы вместе с Америки, он уже много лет служит в Америке, но он также очень много служит на Украине, очень долго уже служит. И он верный, такой Божий посланник. Верю от Бога чтобы служить для нашего народа. И я, во всяком случае, то, что я слышала о нем, это были самые лучшие отзывы. отзывы. И мне это приятно. Я не льщу, а говорю откровенно. Вот этот как пастор, он также служит как пророк. Он многие слова, которые Бог говорил через него, они имели подтверждение в жизни многих людей. Потому как он будет сейчас служить, как пастор или как пророк, или пророчествующий, или поющий, я ему сказал, все, ты можешь делать в пределах этого воскресного собрания. Хочешь, танцуй, хочешь, пой, или что ты хочешь делать. Ну, поэтому как Дух Божий давать, провещевать будет, так и служи. Это пастор Рик, и фамилия Карелия, да, запомните, Рик, Рик Карелли, Пожалуйста, поплодируйте, поприветствуйте его. Thank you. God bless you. God bless you. спасибо Thank you. So good to be here. And as pastor said, my first time ministering here. И как пастор уже сказал, это первый раз здесь я служу. I was hoping one day the pastor would invite me. Я вообще-то надеялся, что когда-нибудь пастор меня пригласит. But I didn't tell him that. Но я ему этого не говорил. I was like, Lord, it would be nice to be here. говорил, Господи, как хорошо было бы сюда попасть. Но я хочу поблагодарить пастора Александра за то, что он меня пригласил. Мы с ним встречались два или три раза раньше. Мы общались. И это человек Божий. Этот человек знает Господа, я хочу вам сказать. Я в своей жизни знаком со многими пасторями.

и перед тем, как я уехала из Соединенных Штатов, like мне нравится перед тем, как я уезжаю, встречаться с моим пастором. чудесный муж Божий. Him, И я разговариваю с ним. But I want his I leave. Но я хочу, чтобы он благословлял меня перед тем, как я выезжаю из страны. Для меня это очень важно. Я хочу получать пасты на Это очень-очень ценно. И когда я встретился с моим пастором в Америке, я сказал ему о пасторе Александре. И я сказал ему то же самое. Это один из самых посвященных Богу людей, которых я встречал в своей жизни. И и благословение познакомиться наконец с его женой. And, uh, И это тоже мой друг уже много лет. Катя раньше много раз для меня уже переводила. Она хороший друг. Аминь. Спасибо. And she's very pretty. And she's single. So, some of you guys have been praying for a wife, right? Anyway, I'm not preaching on that today. Uh, also, I want to thank. Uh, My hostess, Anastasia. А еще я хочу поблагодарить девушку, которая принимает меня Where, у себя в гостях. Ее зовут Анастасия. Где Antinovich? наша Анастасия, Антонович? Где-то есть, спряталась. Она не вознеслась? Вот она. я чувствую себя лучше, потому что она рядом. И ее родители очень близкие друзья Антон и Луба. Антон и Люба. Сейчас они там в городе, где я живу. И они передавали вам привет и свою любовь. Я хочу, чтобы все вы расслабились. Мы здесь для того, чтобы провести хорошее время. Я наслаждаюсь жизнью.

Потому что это хорошие шутки. Поэтому, если вы будете много смеяться, я пойму, что у вас все хорошо. И еще одно хочу сказать: чудесное поклонение и прославление. job, the whole worship Прекрасная работа, вся команда поклонения, спасибо вам, a lot of church, очень много церквей могут хвалить, но не очень многие поклоняются. И это признак здоровой церкви. Когда люди двигаются от хвалы, не останавливаясь на ней, но входят в поклонение. И это признак здоровой церкви. Я хочу сказать вам кое что о церквях в Штатах. Я уже 45 или 46 лет. У меня есть определенный опыт. Я был крещен Духом Святым много лет назад. И, и вот это поклонение, которое вы сегодня переживали, That's the that I was in as a это такое поклонение, в котором я вырос как верующий. And I love it. И мне оно очень нравится. Но я хочу быть с вами честным. Многие церкви в Америке, full churches, это полноевангельские церкви, у них уже больше нет такого поклонения. Они у них есть хвала. Songs, четыре песни. Five songs. Или пять. Then it's over. И потом все заканчивается. Вы садитесь. And, uh, Мы с женой об этом говорили. Like Нам это не нравится. This is what we like. Нам нравится вот так. You know, you don't do worship. Нельзя сделать поклонение. нельзя быть в поклонении. You experience worship. Поклонение переживают. Because you're experiencing God. Потому что ты переживаешь Бога. You're God. Ты встречаешься с Богом. And like it. И нет ничего подобного этому. So I this Поэтому я хочу поздравить эту церковь. On the you have here. Что у вас здесь прекрасное поклонение. И в такой атмосфере легко проповедовать. Amen? First, I think I should introduce и вначале, мне кажется, нужно представить самого себя. Меня зовут пастор Рик Карелли. Мое полное имя ⁇ Энрико Карелли. Мои дедушка переехали в Штаты из Италии. И они переехали в Штаты еще до начала Первой мировой войны. Так что я полнокровный итальянец, живущий в Америке. Теперь... Я хочу, чтобы вам было ясно. Я никогда не участвовал в мафии. Можете расслабиться.

And he is doing well. Yes, thank you. thank you. Last Saturday, I was at my aunt's birthday party. My father's sister. I was at her birthday. 100 years old. 100, yeah. Ровно wow. So I'm at the birthday party and I'm talking to people. Я вот на этой вечеринке, посвященной дню рождения, общаюсь. с saying, Я говорю, вы знаете, первый раз на вечеринке, посвященной дню рождения столетнего человека. And they all said, yeah, this is my first time also. И все согласились, тоже первый раз на таком дне рождения. So uh,

Uh, this friend lived in New York. And uh, my father, we live in Baltimore. About a three, four hour drive from Baltimore to New York. So he's in World War II. He's in the Pacific. Pacific. Near, near the Philippines. Near the Philippines. And you know, people, men in the, in the service, they start talking with each other. So, this guy, my father's friend in the Navy, he was Italian, had a big family. And he had seven sisters. So, he took a picture out of his wallet and showed my father. Uh, his seven sisters. Он достал фотографию своего бумажника и показал моему отцу фотографию со своими семью сестрами. So my father looked at the picture. Мой отец посмотрел And he chose one. И выбрал из них одну. Now this is this is a true story. Это это реальная история. So he's he's still fighting the war. Он ещё сражается там на войне. And he starts writing to this woman. И начинает писать этой женщине. Он просто увидел ее на фотографии, никогда не был с ней знаком, никогда не видел ее. Он начал писать ей, начал отвечать ему на его письма, а потом начала посылать ему подарки. Я знаю, что на Украине не так. Ну, я вас прощаю. Итак, моя мама начинает посылать ему подарки. Солями. Сыр. He starts sending them gifts. He's well, getting food. Вот такие подарки пищевые. И вот когда закончилась война, и мой отец поехал, чтобы встретиться с этой женщиной. Они поженились. И они вместе были 66 лет. И около полтора года назад моя мама пошла домой к Господу. I was in Kiev when she died. Я был в Киеве, когда она умерла. Мне позвонили. Uh, и мне сказали, что нужно срочно позвонить моей жене, потому что все очень серьезно. И Мог с ней попрощаться. Я увидел, видел, как она ее до того, как она ушла в вечность. И я поблагодарил Господа, что у меня такая была возможность. Но вернемся еще к моей семье. Как я сказала моему папе, 92 года. His mother died the day he was born. Его мать умерла в тот день, когда он родился. через Четыре часа после того, как родился мой отец, моя бабушка ушла на небо. И он так и никогда не увидел свою маму. Но Бог его благословил. Сегодня семья моего отца, которая состоит из его детей, внуков и правнуков, 85 человек. 85. и вот в семье Корелли у нас всегда есть хотя бы две женщины, которые в одной и той же время Всегда есть какие-то две беременные. Это нормально. Всегда круглогодично, каждый год есть хотя бы две женщины беременные. Today, Сегодня we have three of them pregnant. у нас трое из Карелли беременные. И одна из них будет родиться

We have a big family. We have a lot of fun. And a lot of food. Pray for Pastor Rick. Wow, too much food.